Здесь Владимир Путин разговаривает с Богом. В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. А напротив шкафа стоит, простите, трон. Сыт, пьян и нос в табаке. Да? Вот с такими людьми проще, а с умными сложнее, они опаснее. Ну что, а зачем тогда здесь пришли людей убивать? Ну потому что мы можем... Город, города сносить. Зачем? Потому что мы можем. Ви можете, да? Дай обща кання світа і вашего пребывания нашого перебування. І почнемо з того, як насправді виглядає Росія за час всього правління кривавого диктатора Путіна. Ось нічого незвичайного, просто до дитячого садка в Іркутській області воду досі привозять на конях. Будівля збудована у 1930 році, і там жодного разу не було ремонту. Каналізації, звісно, немає як і опалення. В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет. И все это рушится. Все сыпется. Морозы у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Але вже скоро розкороправаліться. Діти у нас часто боліють. Зимою, мою морозу нас діти... Просто нагадую, що палац Путіна в Геленджику за 100 мільярдів реконструювали вже кілька разів. Там більше немає залу для стриптизу та казино. Натомість є каплиця, в якій стоїть трон. Одне з основних приміщень офіційної резиденції тепер прикрашена картинами і зображенням битв різних часів. Таке житло цілком може відповідати психотипу тиран. Здесь Владимир Путин разговаривает с Богом. Помещение, согласитесь, достаточно гнетущее. Мраморный пол с узором, темные обои, стены по периметру комнаты отделаны декоративными металлическими понос с какими-то не очень православно выглядящими крестами. В центре помещения аналой. Это такая подставка для иконы или для книги. Справа за ней стоит огромный напольный золоченый подсвечник. Но главное – это, конечно, иконостас. Он очень монументальный. Иконы тут стоят в полный рост. По центру – узнаваемое изображение Христа. По правую руку от него – Богородица. А по левую тут даже угадывать не надо, и так все написано. Это святой князь Владимир. Место для иконы выбрано не случайно. По левую руку от Христа обычно размещают того, в честь кого назвали часовню. То есть это часовня святого князя Владимира. То, что Путин не просто ассоциирует себя с князем Владимиром, а уже считает себя его перевоплощением или реинкарнацией, сомнений не вызывает. Я думаю, что не бывает случайностей. Вот этот деревянный шкаф нужен для священной утвари, кубков, вина и книг. А напротив шкафа стоит, простите, трон. Это называется стасидия. На ней можно и сидеть, и стоять во время длительных служб. В старинных русских храмах такие ставили для царей. Они так и назывались. Царское место. Давайте просто сделаем паузу и представим. Владимир Путин вроде как демократически избранный президент, каким он притворяется, наемный госслужащий, чиновник, он построил себе безумный дворец за 100 миллиардов рублей. І сидить там, в темній кімнаті, на троні і слушает молитви, любуй на ікону, як он думает, самого себе. Цей палац, справжній пам'ятник російської корупції. Задля цього Путін 25 років тероризував свою країну і продовжує це робити. Ось він зовсім нещодавно зізнавався, що найкращий електорат це ситий та нерозумний, адже розумні, небезпечні. пам'ятаєте, як на Росії говорили? Как счастье у некоторых на этом уровне в чем-то заключалось? Сыт, пьян и нос в табаке. Да? Вот с такими людьми проще. Это сыт, пьян, то есть наел, пьян, нос в табаке, наел, да. на, наелся, напился, нос в табаке, потому что не ну, хотели да. табак использовать. Уф. Ну, неважно. С такими проще. А с умными сложнее. Они опаснее. Ось чому Росія на шкодує грошей на маргіналізацію населення та виділяє мільярди на пропаганду. Розумні вони ж можуть і здогадатися, що від злодікуватого царька геть ніякої користі. І ось послухайте чергового простого рускава чоловіка, який не тільки царю ноги цілувати буде, а й всі тези російської пропаганди на пам'ять вивчить. Ми в Афганістані, так як і в В'єтнамі, також як в Україні. испытываем тупо свое уже. А за у вас то, что полигонов эти... нету? У вас что полигонов а, нету? А чем плохой полигон Украины? Ну а, что а зачем тогда здесь пришли людей убивать? Ну потому что мы можем. Города, города сносить? Зачем? Потому что мы можем. Вы можете, да? И только погляньте, як дон-дон Кадыров вашку підкорюєсть эти сходинки. І все на цьому його сили закінчуються. Той навіть свою куртку сам не може зняти. До речі, Путін вже офіційно вкотре поклав на конституцію свою криваву руку. Тільки послухайте, що несли після так званої навгурації його халопи. Покаду президента дозволяє. Здоровья, то он, он должен был президентом. Другого кандидата у нас нет, он, другого ливида у нас нет. Он. Сегодня есть даже в мировом сообществе проверить выпадов, народ мира, выбор президента Путина. Кто бы что бы ни говорил, был в любом гонках, ну, мои представители есть, они все любят нашего президента. Все говорят, президент Путин был. никогда не беспокоился и не беспокоился, да, поэтому это, это мелочь для нас. Но сейчас мы порвем, да, знаешь, на, раз, разделим на две части, потом на да, последующем потихоньку заберем, да, сколько нужно, сколько да, этого шайтана Зеленского посадим да, за, за стол и подписать, да, бывает, который нам необходимо. И все да. Сегодняшнее событие оно поставило уже окончательную точку в провале проекта Соединенных Штатов Америки и Запада, направленного на расшатывание ситуации в России, на дестабилизацию, на то, чтобы снизить уровень поддержки. Президента струковаря, щоб путіна не вот таким простим языком. Но у них це не получилось. Тут, до речі, на початку свого звернення до кривавого диктатора, так званий патріарх Кіріл, обмовився і звернувся до Путіна ваше височество, а не ваше превосходительство, як зазвичай той каже. Ну, а ще той. побажав Путіну оставаться во власти до конца века. И с скажу, дай Бог, чтобы конец века и был означал конец нашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение. Друзья, на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и чекайте от меня на наступный выпуск.